Здравствуйте, дорогие друзья. Bonjour les amis. Сегодня новый урок. Aujourd'hui, une nouvelle leçon. Сегодня посмотрим глагол venir и как употреблять его, и тоже слова никогда и иногда. Кстати, в этих видео изучаем эффективно французские серии следуют одна за другой. Если вы не видели первые видео, я рекомендую вам их посмотреть, чтобы все хорошо понять. Чтобы найти плейлист этой серии видео, пройдите по этой ссылке. Кстати, скоро я сделаю прямой эфир, и вы сможете повторять этот урок и тоже последние видео. Вы готовы? Давайте начнем. Сначала повторение. Как сказать по-французски эти фразы? Они искали везде, но они ничего не нашли. Ты куда-то идешь? Я иду в боулинг. Я никуда не иду. Вы нашли? Посмотрим. Они искали везде, но они ничего не нашли. Ils ont cherché partout, mais ils n'ont rien trouvé. Ничего не переводится как не rien. Здесь это не «не», это «н» апостроф, потому что в слове «он» первая буква – это гласная. Я никуда не иду. Je ne vais nulle part. Здесь осторожно. Слово «nulle part» ставит после глагола. Je ne vais nulle part. Ты куда-то идешь? Я иду в боулинг. Tu vas quelque part? Слово quelque part ставит после глагола. Je vais au bowling. Как перевести никогда? Никогда на французском это jamais. Jamais. S не читается. Конструкция это как ne pas. Сравнитесь. Je ne travaille pas. Я не работаю. Je ne travaille jamais. Я никогда не работаю. Ne pas, ne jamais. Вы тоже можете ответить на вопрос словом «jamais» и все, как на русском. Например, ты уже ходила в боулинг? Никогда. На французском будет «Tu es déjà allé au bowling?» Jamais. Еще раз. Tu es déjà allé au bowling? Jamais. И все. Слово «иногда» переводится как «parfois». «С» не читается. «Parfois». Кстати, «о» и произносится как «ва». «Ва». «Parfois». Например, j'achète parfois des fraises. Я иногда покупаю клубнику. Дословно это клубники. Можно сказать тоже parfois j'achète des fraises. Слово parfois
Można ставить после глагола или перед глаголом. Две формы правильные. Сейчас посмотрим глагол venir. Приходить, приезжать. Это неправильный глагол. Вот настоящее время. Je viens. Осторожно произношение. ИН произносится как я. Je viens. S не читается. Tu viens. Il, elle vient. Nous venons. Vous venez. Ils, elles viennent. Еще раз, чуть-чуть быстрее. Je viens, tu viens, il, elle vient, nous venons, vous venez, ils, elles viennent. Прошедшее время. Причастие прошедшего времени глагола venir это venu. Но здесь осторожно. Чтобы образовать прошедшее время, надо использовать глагол être. Это будет je suis venu, tu es venu, il, elle est venu, nous sommes venus, vous êtes venus, ils, elles sont venus. Но что это значит? Это просто. Когда это женщина, надо добавить «э» в конце. Если tu значит женщина, надо добавить «э» в конце. И когда это множественное число, надо добавить «с» в конце. Например, здесь, если vous значит женщина, надо добавить «э» и «с». Будущее время. Это, как обычно, глагол aller плюс инфинитив. Je vais venir, tu vas venir, il, elle va venir. А потом вы вспомните. Nous allons venir, vous allez venir, ils, elles vont venir. Сейчас посмотрим, как употребляет этот глагол. Venir de или du plus pays. Pays это значит страна. Например, если вы хотите сказать «я из Франции», надо употреблять глагол venir plus de France. Je viens de France. Почему это de, а не du? Это просто. Потому что это la France. Когда род Франции это женского рода, надо употреблять de. On из Канады. Il vient du Canada. Почему это du? Потому что род Канада это мужского рода. Il vient du Canada. Когда это la, надо употреблять de. Когда это le, надо употреблять du. Если вы хотите спросить, откуда ты, как сказать? Откуда переводится как «ду». Но если вы хотите спросить
спросить, спрашивать, не знаю. Откуда ты надо употреблять глагол venir в настоящее время. Например, откуда ты переводится как d'où tu viens. D'où tu viens. Откуда он, d'où il vient. Надо спрягать глагол venir в настоящее время. Если вы ответите он из России, il vient de Russie. Почему это de? Потому что это la Russie. Слово Russie женского рода. Venir au или à la plus существительное. Например, он приходит в ресторан. Il vient au restaurant. Почему это au? Потому что это le restaurant. Когда это le, надо употреблять au. Il vient au restaurant. И когда это la, надо употреблять à la. Например, она пришла в булочную. Здесь осторожно, это прошедшее времени. Elle est venue à la boulangerie. Elle est venue à la boulangerie. Venir au или en plus pays. Pays это страна. Например, он приезжает в Португалию. Il vient au Portugal. Надо использовать au, потому что это le Portugal. Когда это le, надо употреблять au. Il vient au Portugal. Мы приезжаем во Францию. Nous venons en France. И когда это là, надо употреблять en. Nous venons en France. И последняя фраза. Когда он приедет в Россию. Здесь осторожно, это будущее время. Quand il va venir en Russie. Quand il va venir en Russie. Это en, потому что это la Russie. Вот, это все на сегодня. Спасибо большое за ваше внимание. И до скорого, мои друзья. Пока-пока. И не пропустите мой прямой эфир. Скоро будет. Пока-пока.